Белки-летяги в лесу. Я думал, куда нам сходить в поход в этом году. Погода отличная, так что куда угодно. А ты куда хочешь, Консуни? В горы! Ладно, значит, идем в горы. Нет, лучше пойдем на пляж. О, Я хочу плавать, делать замки из песка и устроить пикник. Да, давайте съездим на пляж. Я никак не могу решить, какое место круче всех. знаешь что, милая? Мы пойдем сначала в горы, а потом на пляж. Будет так здорово! Сладкий свежий воздух. Прости, ты цел? Да, жить буду, все хорошо. О, какое красивое место! Обожаю природу. Я тоже Сэю. Что-то не так. Ах, да! Надо поставить и твою палатку. Класс, спасибо. В ней будет удобнее, чем в гнезде. Милая, ты можешь помочь мне? Ладно, иду. Маме пора вмешаться. Та-дам! Готово! Ого! Кто тут лучшая? Мама лучшая! Листики. Я сделаю из них палатку для Сэю. Гляди, листья размером с твою ладошку. И такие же милые. Вот, это тебе. Ой, рада, что у нее такая добрая сестра. Ей очень повезло. Листьев на всех хватит. Папа, этот похож на твою руку, а этот на мамину. А этот похож на твою. Ты не проголодалась? Да. Я очень на это надеюсь. Ведь мы сделаем с вами барбекю. Вкуснятина! О, что это? Отлично. Держи. Приятного аппетита. Спасибо, пап. Как вкусно! Обожаю барбекю в лесу. Они лучше всех. Да. Держи. Ты тоже, пап. Я объелась. Сэйо, Вкусно. 12, 13. ты чего делаешь? Пока ты веселишься, я считаю желуди. Желуди? О, Они такие маленькие. эй, Консуни, ты слышала, что я только что тебе... Еще один. О, Это белка. Эй, куда ты собралась? Я бегу вон за той белкой.
Вот и нет. Одна ты не пойдешь. Ну вот. Ладно. Мама, папа, смотрите! Куда? Туда! Она улетела. Там было странное животное. Странное животное? Да, оно летает, но не птица. Правда? Интересно, что это за зверь? Думаю, Мгм. это была... О, Оно было О. похоже на белку, но у него были крылья. Ага. Наверное, это была летяга. Бывают летающие белки? Их редко видят, потому что они вымирают, милая. Я не знал, что они здесь живут. Летающие белки вымирают? В смысле? их нужно защищать, потому что их вид может исчезнуть. Ясно. Смотрите! Мам, пап, это белка-летяга! О, еще одна. О, и та! Как они летают, как птицы? Привет! Рада знакомству. Я Кансуни. Щекотно. Это что за чудесное чувство? Свежий ветерок подует вдруг. На природе никогда не скучно. И я шлю приветы всем вокруг. Мы идем в поход, ла-ла-ла-ла. Вся семья идет, ла-ла-ла-ла-ла-ла. И пока мы вместе, дружною семьей, как дома будем мы с тобой. А когда забурчит в животе, То подумать пора о еде. точно. Это что за чудный аромат? Будет вкусно обедать наш отряд. Это я люблю. Ла-ла-ла-ла, жарим барбекю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. И пока мы вместе, дружною семьей, как дома будем мы с тобой. А вечером звезды горят над нами. Небо усыпано огоньками. Вместе греемся у теплого костра. Какая же уютная пора. Скоро спать пойдем. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Под теплых звезд лучом. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. И пока мы вместе, дружною семьей, как дома будем мы с тобой. Готово. Жаль, что нам пора ехать. Мы сделали барбекю, увидели кучу звезд, подружились с летягами. Было очень весело. Да! А теперь мы все отправляемся на пляж загорать. Ура! Чего же мы с вами ждем? Едем на пляж! Вот и все. Мы почти приехали. Ура! Круто! Скорее бы поплавать! Что это за звук? О, Это белка-летяга! Ты спряталась в моем рюкзаке ради желудей? детка, желуди – ценная еда для белок-летяг. Тебе надо было оставить их им на ужин. Мама права. Прости, летяга, я не знала об этом. О, ты такая милая. Эй, поезжай с нами домой. Мам, пап, можно я оставлю летягу
у себе. Что? Консуни, А? ее нельзя увести из ее среды обитания. Ты должна отпустить ее, дочка. Но я не хочу прощаться. Разве Белочка не хочет остаться с мамой и папой? Тогда вернем ее родителям. Уверена? Но, боюсь, тогда мы не успеем съездить на пляж. Детка, ты в этом уверена? Ничего. Ее родные наверняка очень за нее волнуются. Пожалуйста, не переживай. Мы вернем тебя домой. Простите, что забрала желуди. Вот, держите. Пока, белки, пока. Пока! До скорой встречи! В следующей серии Консуни и друзья. Мы с Сэмми и Евой пойдем в общественный сад. Там есть салат, огурцы, морковка, капуста и даже очаровательные гусенички. Поскорей бы поесть вкусных свежих овощей. Что? Ты не ешь овощи, Сэмми? Но ты должен. Ты разве не хочешь быть большим и сильным, как динозавры? Увидимся в следующей серии «Консуни и друзья». Динозавры тоже едят овощи. Озвучено студией «Мобильное телевидение» по заказу компании Brand for Rent.